Премьер-министр Армении Никол Пашинян в интервью заявил, что азербайджанская армия попала в ловушку в Нагорном Карабахе. По его словам, карабахские военные отошли на линии Джебраила, оставили коридор и заманили туда крупные азербайджанские силы. Пашинян заявил, что корпус противника получил сокрушительный удар благодаря этому маневру. «Я думаю, что это будет ключевой момент всей операции», — подчеркнул он. Президент Армении Армен Саркисян выразил надежду, что усилия России могут остановить конфликт в Нагорном Карабахе в ближайшее время. Также в ожесточенных боях между армянской и азербайджанской армиями участвуют военнослужащие из третьих стран, в частности из Турции, а с недавнего времени и с Афганистана. Об этом заявил журналистам официальный представитель Минобороны Армении Арцарун Аванесян. Накануне в азербайджанском аэропорту Генджи были размещены как минимум 2 истребителя F-16, применение которых отрицает Баку. Об этом на основании спутниковых изображений от 3 октября заявил журналист-расследователь газеты New York Times Кристиан Триберт. Снимки он опубликовал на своей странице в Twitter. Журналист предположил, что истребители, вероятно, управляются турецкими ВВС. Это касается и грузового самолета CN-235, который также обнаружили на спутниковом изображении. Истребители F-16 могут сигнализировать об усилении участия более крупной державы, Турции, в возобновлении боевых действий между Арменией и Азербайджаном из-за Нагорного Карабаха, написал журналист. Также глава МИД Франции Жан-Ив Ле Дриан анонсировал переговоры по разрешению конфликта в Нагорном Карабахе. Они пройдут 8 октября в Женеве и 12 октября в Москве. Встречу проведут представители России, Франции и США. Они планируют положить начало диалогу между воюющими сторонами. В МИД Армении уже открыто заявили, что не рассматривают возможность встречи глав внешнеполитических ведомств Баку и Еревана. Президент Азербайджана Ильхам Алиев считает, что посредниками в урегулировании конфликта могут быть Россия и Турция. Обе страны входят в состав Минской группы ОБСЕ, но Ереван оспаривает членство в ней Анкары. Ле Дриан отдельно отметил факт военной вовлеченности сил Турции в боевые действия. Официальный представитель МИД России Мария Захарова сообщила, что глава армянского внешнеполитического ведомства Заграб Нацканян посетит Москву. В рамках визита 12 октября он встретится со своим российским коллегой Сергеем Лавровым. МИД Азербайджана также анонсировал участие в переговорах главы ведомства Джейхуна Байранова. Азербайджан не будет представлен на уровне главы МИД в Москве, зато прилетит в Женеву 8 октября.